убирать сам засыпать, не я. Kittens! Ну, школьники! Ну все, вы наказаны. Математика. Kittens. Вот школьники! Теперь придется купаться. Are you ready? Второй пошел. Папа, я хочу нового питомца. Окей, жди. Зайка, зайка! Морковочку. Кушай! Ай, не хочу кролика. Жди здесь. Ну, забегай. А как насчет уточки? Тоже не подходит. Козочка! Нет, моя игрушка. Мои цветочки. Мой домик. Ну все, извините, пора домой. Забирай его. Ну, по-моему, миленький. А,
А удавчик? Ну. Ну как тебе? Ну, уноси его скорей. Ну ладно, еще что-то придумаю. Пока. Ну, папа. Настя, а как насчет крокодильчика? Крокодила? С ним можно купаться. Папа. Папа, стоп. Больше никого не надо, пожалуйста. Крокодил? Где? Это же игрушка. Держи. Змея? Да это игрушка, игрушка. Идем со мной, это мне страшно. Пойдем. Что такое? Ну вот, я же говорил. Эх, Настя. Где осьминог? Где? Ну, держись, осьминог. Это точно игрушка.
дышите. Срочно нужна операция. Они не хотят играть. Срочно к доктору. Доктор. Что случилось? Плачут. Сейчас посмотрим. Все понятно, они голодные, хотят кушать. Кушать, окей. Кушать, кушать. Не едят? Надо открыть. Ями. Эй, кушайте, кушайте. Вот. Они не едят. Надо звонить доктору. Да. Алло, мои котята не кушают. Что? Котята не едят? Выезжают. Жду. Что случилось? Что случилось? Мои котята не кушают. Ну, конечно. Они пьют мамино молоко. Ну все, до свидания. А теперь спать. Нужно сказку почитать. Жили-были три котенка. И они были очень миленькие. Ну спите, спите. Но они были очень долго. Ой, кажется, я уснула. Нужно колыбельную. Они не спят, нужно доктору позвонить. Алло? Доктор, мои котята не спят. Что? Котята не спят? Сейчас буду. Что случилось? Не хотят спать. Ну понятно. Им нужна своя кроватка. We lost our cat. Her name is Fantasy. I like you. She got the kittens. What? So cute. Let's keep them. Oh no. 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 They need a house.
No, no, no. This is wrong house. Let's go. Okay, but it's not beautiful. Okay, wait here. I like that. One more. Playtime. This is for you. They don't like it. No, no, no. This is toy for kids. No, this is toilet for kids. Okay. It's time for beauty salon. This is a girl and this is a boy. Ew. I like it. We like you. It's time to eat, my kittens. Okay. No, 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 no. It's not for kids. This food for kids. Okay. And water. Hello there. Okay. Good choice. Welcome. Here we go.
сделать. Муа. Супер! Wow! На, одевай. Быстрее горки кататься. Смотри! Whoa!